Такий вот салат. І ось такий у мене. Салати одинаковые, просто заправка різна. У мене така італіянська, а у Стівена мастер. Тут дуже гучно. Ну нічого. Я після занять. Стівана мене привіз по Ну і себе теж. Тексіс. Texas Roadhouse. Они специализируются по стейкам, по мясу, так и знаете, чисто такое wow, офигенное. Я заказала себе стейк и там какие-то еще штуки. Okay, yes. okay. Это современные такие рес рестораны. Имею в виду не современные, а недавно построенные. Так выразилось. Чистенько, все красивенько, по-современному забыла сказать, что это цибуля жареная в пляре. Это цибуля. Она хрустящая, вкусная и жирная. Я обычно ее не ем, потому что это очень жирно. Стивен все здесь, мы ее домой заберем. Раз. И два. Такое у меня мясо. просила чуть-чуть у Стивена. И ему свой кусочек отдала. И три креветочки была. И вот такой еще. Грин beans. Зеленая фасоль. Это божественно. Это неперевершимо. Mm. <реш> ради бургера и стейка. Нужно любить Америку, хотя бы ради этого. О, И вот эта косолька тоже смачна. Однако так с чем-то фицелянский запах, чешкварочки. Бекон, наверное, беконом. Короче, у меня стейк, а вот это называется Стівен, Hick Prime Prime Rip. Класс был сегодня веселый, нас объединили два класса вместе, и мы играли в тигры Короче, Было много конверсейшн, много балакали друг с другом. Поэтому вторая половина рука пролетела очень-очень быстро. Командная игра между собой мы соревновались. Очень классно было. И креветки. Ну и через неделю опять. Через две недели новое занятие. Вкусное заведение, будем есть. Я голодная, страшная. Хочу вам показать, что Америка не очень уже и отсталая страна. В ней тоже можно рассчитаться вот так вот. Мы только нажрали. А то все думают, что только в Европе такой сервис. Тут тоже такое имеется. Пожалуйста. Ой, Все. Даже все, и он скажет, что. большой зал тут, конечно. Там кухня. Ой, только на народу ждет. Мама, дорогая. Я это поняла. Тут, наверное, можно купить мясо, чешу. Ты можешь выбрать кусок, который тебе пожарят. Давайте на кухню посмотрим. Ого, там пашут, пашут. Этим поварам. Короче, надо идти, девочки. Потому что я тут специально разговариваю в телефон. Ого. Вот так называется заведение. Боже, как Джорджия красивая. Это капец. Вообще, как выпьешь бутылку пива в ресторане, вообще пиздец красиво. Короче, вкусненько пожали и решили сюда еще раз приехать на следующие мои занятия, которые будут через две недели. И поесть тут бургер. Бо приносили бургер другим там за столиком. Бля, пиздец красивый. Говорю, Стивен, ну Стивен, я так люблю Америку. <laughs> Потому что вы, говорю, любите американцы говядину. Я люблю это, Америку и американцев люблю поэтому. Серьезно, я так много говядины не ела в Украине, естественно. Я ела свинину, курятину. Но стейки точно, там два раза десь може это, в ресторане и все. Один раз. Даже пиздюны два раза один раз. А, у нас машина. Американцы говядину любят. Так, бля, чё нет? Чё не сделать упор на говядину? Такая офигенное мясо. В ней... Ой, самолеты летают. Частные самолеты, бачите? Скоро я на таком буду, это... Летать. Серьезно. Вот и У Нас немає, але ну, до Стівена приїде друг якийсь, в якого є такий самоліт. І він нас приглашає, ми будемо тут зустрічатися це, в Кенеса. І він нас буде катати. Стівен з ним що там ну, давно не бачився, вони будуть зустрічатися. А так от, а чого це в Україні? Зробити акцент на говядину. Витя, вони зробили її так масово, і прямо на потопну, і ці ферми вирощують. И они едят эту говядину. Ну, она классная. Прикиньте, в ней сколько витаминов. Боже, зив кусок мяса, это мясо, и неделю можешь быть на диете. Я серьезно кажу. Зиж великий кусок, шматок мяса, вот кого стейка. И ты можешь неделю быть на диете. Ну, там, что-то добирать трохи, а все остальное. Стивен, прошу. грязно а я забыла сказать пам'ятаєте, я вибирала, собі вибирала ці бляха э, Адідаси, в сраку Адідаси. сейчас расскажу девочки я вот такі купила как називається? воно називається рибок купила вот такі и рибок короче ми тоже вот так після занятий заїхали, я побачила по пути у то магазин обувный поїхали, може там є щось Я, наверное, на не выберу под свои джинсы, вот эти же, якобы на палацу. Короче, широкие это джинсы. И там были у них в наличии вот эти вот ходовые, которые, адидасы, уже забыла, как они называются, ну, которые модные, не... Самба, самба, самба это была. Гамбурги, вот эти, адидас гамбург, да, так называется. І от ці рибаки. І в мене була можливість діти і ті і другі і пройтися по магазину, одівши на одну ногу, Adidas, а на другу ногу. О тут і мексиканський фуд. Таке місто хороше. А на другу ногу рибак. І я ходивши по магазину, ти можеш взуті ходити, ну тут не скаже. Ну, звісно, по магазину просто. Я ходивши по магазину поняла, что адидасы вообще неудобны, ну, по крайней мере, для моей ноги. Бо другие адидасы, я вообще люблю адидасы, эту обувь. Ну, а вот, а вот эти самбы мне ну, нет, и гамбурги тоже нет. А в этих рыбаках еду, и, и мне классненько было. Я выбрала их, и они дешевше. Дело не в деньгах, но просто были, ну, они... Они удобнее мне были. Покажу вот эту Кеннессайз, она очень гарна ну, этот район, где мы едем.